Александра, Роксолана. Сколько же было у нее имен? Уже прошло 500 лет, как эта женщина появилась в сердце султана и в сердцах народа. Для кого-то она пример для подражания, символ силы, власти и ума. Для кого-то это злая обманщица и губительница чуть ли не всей османской династии. И именно 500 лет назад девочка с именем Александра Лисовская похоронила себя заживо, чтобы дать жизнь новой женщины, сильной и властной, стойкой и мудрой, с именем Хюррем. Александра потеряла всех, и даже себя. Когда ее везли в Стамбул, она не знала, что ее ждет, но поклялась отомстить несмотря ни на что. Она попала на рынок, где продавали рабынь. Именно оттуда и началась ее история. На ней не было железного ошейника, а это значило, что она предназначена для мужских утех. На рынке рабынь слезы и проклятия были обычным делом. Именно смех помог девушке стать дорогим товаром. Она не опускала своих глаз и не проливала слез. Она смеялась, несмотря ни на что. Только Бог знал, что творилось у нее в душе. В 15 лет девушка вошла в гарем к султану. Она решила похоронить все, что было в прошлой жизни. Не зря ее представляли как птицы Феникс. Она сгорела и восстала вновь, но еще сильнее. В душе горел огонь, сердце билось с новой силой. И эта сила была любовь к султану. Именно она спасла ее от отчаяния, от боли утраты родных. Она вновь дышала полной грудью и понимала, что сможет все. Хюррем сильно выделялась среди девушек. Среднее образование, которое давалось всем девушкам в гареме, хватало им с головой. Для них была только одна цель – родить султану наследника. Все. Больше ничего не заботило девушек гарема. Но Хюррем знала и понимала, что она должна учиться, чтобы повысить свои шансы не просто стать матерью наследника, а главной женщиной всего гарема. Хюррем часто оставалась после уроков, просила читать книги и очень быстро научилась языку османов. Она знала несколько языков, именно это ей помогло разговаривать с султаном о поэзии и даже сочинять стихи. Первая встреча с султаном была на смотринах. Девушки танцевали для султана. В то время наложницу могли казнить из-за пустяка. Был случай, когда девушка в постели у султана во время сна вздрогнула. Султан ее убил. Он посчитал, что она хотела его убить. Громкий разговор или разговор без разрешения мог спровоцировать казнь. Смотреть в глаза нельзя, обязательно соблюдать правила. Но Хюррем позволила себе спеть во время танца, и что самое страшное, она это сделала на своем языке. Но султану понравилась эта дерзость, и он кинул к ногам Хюррем свой платок. В покоях султана девушка оказалась 17 лет. Сулейман не переставлял удивляться девушке. После первой ночи она попросила его дать разрешение посещать библиотеку. Он приветствовал это и с радостью ей разрешил. Девушка была веселой, и с ней Сулейман мог поговорить обо всем. Другая наложница султана Махидевран была вне себя от злости. Какая-то девушка не из благородной семьи посмела занять ее место. Махидевран пыталась убрать соперницу, но ничего не получалось. Девушка вновь и вновь выходила победительницей. Хюррем приняла ислам и добилась свадьбы с Сулейманом. Она стала первой женщиной, с которой султан провел никах. Почему эта свадьба была, вы можете ознакомиться по подсказке выше. О свадьбе Хюррем и Сулеймана трубили все послы. Писали, что праздник был очень пышным, повсюду были украшения, народ гулял не одну неделю, были установлены качели, ночью улицы озарялись светом, а на старом ипподроме сделали сцену, где могли видеть женщину в красивых одеяниях. Многие считали, что это была сама Хюррем. После свадьбы понеслись слухи, что именно Хюррем опоила Сулеймана. На самом деле это было отчасти правда, так как она смогла сделать султана с помощью своей настойки сильнее как мужчину. Сулейман не был склонен к разгульному образу жизни. Он частенько изучал и переписывал законы, расширял границы своего государства и вносил чувство вкуса в моду и в архитектуру. Именно из-за этого и назвали его великолепным, так как ему нравилось красиво одеваться, и послы, которые приезжали к нему, были удивлены от красоты его дворца.
Практически все признавали то, что у Сулеймана был хороший вкус. Из этого можно сделать вывод, что султан ценил в женщинах знания и утонченный вкус. Именно Хюррем им обладала. Она была первой женщиной, которая была законодательницей моды в гареме. Послы часто писали письма. Они были поражены наглостью женщины, которая была постоянно рядом с Сулейманом и на приеме у послов не скрывала своего лица. Они писали, что в гареме у султана больше нет других женщин, кроме одной ведьмы с рыжими волосами. Она опоила султана и властвует с ним вместе. Было много сплетен о Хюррем. Мало кто мог поверить, что простая рабыня смогла покорить сердце султана, и теперь им приходилось склоняться перед ней. Почему ее ненавидели? Потому что боялись и завидовали. Рабыня не только смогла выжить, но и стать самой влиятельной женщиной в османском государстве. После того, как Хюррем родила султану 5 наследников и 1 дочь, то вся власть была в ее руках. Хюррем рожала практически каждый год. Когда султан уходил в походы, то письма летели рекой, стихи, признания в любви. Иногда Хюррем была в походах вместе с Сулейманом. Так сильно он ее любил. Султан часто называл Хюррем госпожой его сердца и создал специальный титул Хасики, чтобы подчеркнуть, как сильно он ее любит и как она была для него важна. Не переключайтесь, сейчас мы посмотрим интересные моменты сериала. А я хотела бы вам напомнить, подписывайтесь на наш канал, ставьте пальчики вверх и не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не потерять с нами связь. С нами будет еще интереснее. Я Александра Роксолана, рабыня, которую продали во дворец османского правителя. Рабыня, потерявшая своих мать и отца. Александра, что, окруженная огромными волнами, молилась о том, чтобы умереть и воссоединиться с родными в раю. В один день повзрослевшая на 1000 лет, отказавшаяся от жизни. Я никому не говорила о своем горе. Я вырвала его из себя, выплеснула в море, где его забрали волны и унесли прочь. Я лила слезы лишь по своей семье, превратив девушку-рабыню в могущественную госпожу. И вот я там, где навсегда изменилась моя жизнь и судьба. Могла ли я знать, что мое сердце, когда-то замиравшее от жажды мести, вновь будет биться от любви? Я Хюррем, рабыня султана Сулеймана, его законная супруга Хюррем, его самый близкий друг, знающий его тайны, первая среди красавиц Хюррем. Хасики Хюррем Султан. Я обещала, что придет день, и передо мной преклонят колени все, перед кем прежде склонялась я. Всем моим врагам пришел конец. Теперь пусть трепещут, я обращусь в огонь и обрушусь на них.